Друзья, вы знаете, встреча с туканом это, конечно, что-то необычное, потому что они днем их не видно, они в основном ранним утром, да, вот играют, летают, вот, поэтому их очень тяжело, честно сказать, встретить, вот. Но нам удалось за столь такое время это увидеть, вот. Птица слегка пугливая, конечно, не всегда подлетает рядом, близко вообще, поэтому она такая вот. Они какие шикарные большие листья, да? Вообще, не знаю, метров 20, гляньте. Это же вообще просто... Здесь местные жители рассказывают, что по этим проводам, особенно вечером, иногда лазят эти ленивцы, да, и даже иногда засыпают на них и спят, представляете? Что только не услышишь, да? Вот такая вот природа Коста-Рики. Здесь, конечно, очень много всего. Вот, что только не увидишь, но чтобы снять на камеру, нужно терпение и вообще. Здесь, понимаете, нужно ко всему прислушиваться, ко всему. Потому что везде есть какая-то живность, только нужно быть очень внимательным, чтобы что-то заметить. Даже на камеру не запечатлить, насколько громадные деревья, да, вот здесь. Просто вот камера, да, вот видите, показывает как бы маленькая, да. На самом деле все очень большое, такое вот мощная такая растительность. Очень красиво, конечно. Папайя вот цветет, уже отцвела. Некоторые, вот видите, развиваются уже плоды. Здесь вот идти в джунгли, да, вот просто очень опасно. И местные жители сказали, что вообще запрещено, лучше не ходить, потому что можно как бы найти неприятности. Поэтому, ну, я имею в виду с змеями и прочим.
Мне очень нравится, когда костариканцы и афроамериканцы отображают свою жизнь именно на вот стенах, да, разрисовывая их. Это, знаете, как целое полотно. Вы посмотрите, как красиво, да? Еще и замок. Не знаю, кто сюда может прийти, конечно, такое далекое место, но тукан, конечно, очень красивая птица. У них действительно, вот они такие, они поражают своей красотой. У них этот такой клюв, да, они сами такие вот очень... Есть, конечно, очень большие виды. Ну, просто, знаете, ну, не передать словами, насколько они красивые, конечно. Громадные деревья, гляньте, да?
Такие красивые деревья прям. О, я помню этот цветок в магазине, в горшке хотел купить. А здесь, видите, как они растут красиво. Гляньте. Просто вот таким вот образом. Вот. Здесь они просто так растут, как вот то. Гляньте. Красота, правда? Друзья. Он тоже такой прихотливый, с ним надо тоже, ему надо обычно, то есть такой климат, чтобы в доме, конечно, влажный. Там он еще вид цвету, это растение интересное. Вот, смотрите. Красивый цветок, правда? С таким окрасом. Это вот, я так понимаю, это его цветение такое вот. А вот он как он цветет, видите? Так вот он цветет.